Так, костерчик снова запылал с новой силой. В общем-то, все очень красиво и здорово. В общем, про что я сегодня хотел сказать, это, конечно же, вот этот удар по пляжу в Севастополе. Ну, это был, конечно, очень подлый удар. Как там ракета называется? Атакамс, американская. 5 американских ракет были пущены, вот эти дальнобойные. И 4 были сбиты, пятая разорвалась над пляжем с кассетными боеприпасами. Ну и там, соответственно, площадь поражения. И там 3 человека, по-моему, убили, и 100 с чем-то там пострадало. В общем, ну реально очень подлая нацистская прям такая выходка по убийству просто мирных людей, которые там на пляже отдыхают. То есть Россия таким вот совсем не занимается. Это опять же вот все вот эти хулители России. Я сегодня вот привел, там у нас был разговор, поэтому ну как вообще в принципе там товарищу все не нравится, что как все в России, там что-то там началось с того, что он сказал, что вот там те, кто могли бы править в России, что-то типа более эффективно, более хорошо, они там сидят там и так далее. То есть это что, вот эта пятая колонна прозападная, которая сидит, они более эффективные правители России, что ли? Не, у нас много людей, которые до сих пор верят в этот вот некий особый западный либерализм. Ну, то есть, по сути, это либерализм, который связан с тем, как сказать, со слепой поддержкой всего западного, западной идеологии, в том числе и антироссийской. Ну, она там как-то обертывается, что демократия, свобода, у вас там тиран, Путин тиран, а в итоге-то там видны копыта и корни совсем другие, там все совсем на другом стоит. Это все стоит на том, что люди должны верить вот именно в западные какие-то пропагандистские вещи. Вот у них на Западе это не лучше. То есть, если просто понимать, что там на Западе-то происходит, какие там происходит коррупция какая, что они вот с Украиной делали, это, конечно, полный пипец на самом-то деле. Вот интересно, что все вот эти хулители России, они реально находят только то, что им интересно узнать про то, как плохо в России, как плохо управляет Путин, какие все вот плохие, какая власть плохая. Ну, вообще-то власть, она есть власть, и она вот так вот, если посмотреть, что значит плохая власть, ну как бы. Ну что, зачем Путину воровать? Вот там вот сразу первый вопрос возникает. Если у него и так все есть. Он контролирует, он вообще ведет сейчас войну там, с кучей стран вообще западных вот этих развитых, с огромной вот этой западной экономикой, которая там, ну, всем владеет. Так что, ну не знаю, то есть, ну там, вот, что самое интересное, все подряд приводит. Вот, например, по поводу вот этой нацистской выходки, ну там, честно говоря, я вот вообще не понимаю. То есть понятно, что там вот аналитики отмечают, что и теракт в Дагестане произошел, вот этот с нападениями там на синагогу подожгли, там что-то убили какого-то священника, по-моему, христианского. То есть там что-то вообще какая-то жесть. Причем все это примерно в одно время происходит. Вот, убийство людей на пляже, и там тоже в Дагестане. В общем, вывод такой, что хотят напугать российское общество, чтобы там начались какие-то психозы, требования там к власти, антивластные и так далее. То есть, ну, как бы, ну, я согласен с этой идеей-то. То есть это ж не просто так. На фронтах там явно все. Я, кстати, вот некоторые вещи говорю, я их просто слышал у тех же всяческих блогеров, но дело в том, что я с ними согласен, поэтому я то же самое как бы и произношу.
то, что я слышал и с чем я согласен. Так что, как сказать-то, мои идеи, они как бы тоже как-то соотносятся с тем, что я слышу, с тем, что я знаю, с тем, зачем я следил вот многие все эти годы за этим украинским конфликтом. Поэтому, ну, например, вот я, например, привожу пример вот этому хулителю российской власти очередному. Говорю, слушай, ну вот реально нацистская выходка по поводу убийства людей на пляже вот такой ракетой. Вот Россия такого никогда на Украине не делала. Хотя Россия имеет намного больше возможностей там. Что-то в десятки раз больше. Вот просто по убийству людей на Украине обычных. Но она же этого не делает. Потому что режим другой, не нацистский. Есть какая-то ответственность, и тогда и более того историческая ответственность. А там привыкли вот фейк-ньюсы и управлять вот этим, вот, манипулировать общественным сознанием с помощью прессы и этих всяких медиавойн. Поэтому, как сказать-то, ну и что мне товарищ отвечает, хулитель России? Он мне отвечает, вот там а почему не сбивают эти беспилотники американские, которые баражируют в Черном море, все это благодаря которым все эти атаки происходят. Да, это вот, в самом деле, ну, я с ним не согласился, потому что я ему говорю, слушай, я вот начал мысль про то, что это был очень нехороший метод, ну, то есть убийство мирных людей на пляже ракетой американской. Ну, очевидно, что там с этим связаны американские специалисты по американским разведданным из спутников. То есть, как бы, такое откровенное нацистское такое действие, акция. А ты мне начинаешь объяснять, что мы виноваты. Опять же. То есть, что они в нас стрельнули этой ракетой и убили людей. Получается, что виновата Россия. Как-то так. То есть я вот много раз это все и про обстрел Запорожской АЭС тоже то же самое, какая-то очень странная там катавасия с запада идет, что обстреливать не надо, а кто обстреливает, непонятно. Такая глупость, такой идиотизм, что не знаю. И здесь я вот из контекста я с ним не согласился, но вообще, честно говоря, до этого вот я тоже как-то немножко так на все это посмотрел и думаю, ну вот постоянно обсуждают, что надо сбивать эти беспилотники разведывательные, Риппер, что ли, они называются. Ну, такие большие. У России, по-моему, таких беспилотников еще нет, а у американцев они давно есть. Они очень дорогие, они там как самолет вообще. Они, по-моему, стоят даже дороже самолета, если я не ошибаюсь. По крайней мере, дороже российского. И, по-моему, даже несколько раз дороже. И вот. И, ну, дело в том, что там пилота-то нету. Так что, по сути, это железо. Оно дорогое железо, но почему? Ну, они летают в нейтральных водах. Ну, в общем, с одной стороны, понятна позиция России. То есть там лучше знают в руководстве, там у них больше данных, больше каких-то договоренностей. Скорее всего, они каких-то не публичных между там собой. А с другой стороны, ну, то есть, а что, ну, начнут сбивать эти беспилотники или что-нибудь с ними делать. И начнутся в России какие-то проблемы в каком-то другом месте, что-нибудь с российскими самолетами, какая-нибудь угроза по всему миру. Американцы-то опутали весь мир своими военными базами и своим влиянием. Поэтому есть вот как-то вот прям так хулить Россию. Мне вот, честно говоря, тоже непонятно, почему с этими беспилотниками не разберутся. Вот просто по факту, вот был удар по пляжу, вот реакция какая здесь может быть? Что-то сделать с беспилотниками, там молния ударила или еще что-нибудь. То есть что-то с ними можно сделать. То есть реакция должна быть не только в виде обещаний, потому что вот там сказали, да, вот это без ответа не останется. Ну а что мы сделаем? Вот вроде как бы сбивать их нельзя в нейтральной области. Ну, надо что-то придумывать, гибридные вещи какие-то. Тоже какой-нибудь беспилотник, чтобы вот он приклеенный летал рядом с этим беспилотником, и все, и как-то помехи какие-то создавал. Там вот как бы,
Ну, не знаю, у нас есть такие беспилотники сейчас или нет. Вроде охотник есть. Рэб у нас есть очень мощная. Ну, не знаю, в общем, там это политическое решение, понятно. Я, с одной стороны, согласен с тем, что вот сколько месяцев уже идет это обсуждение, что беспилотники американские наводят, причем они взлетают где-то там в Италии, что ли, где-то вообще далеко в Средиземном море, и летают спокойно там вдоль, в нейтральных водах, там вдоль российского побережья наводят ракеты. Ну, то есть просто по факту, вот по вот этому, вот уже можно с этими беспилотниками в нейтральных водах, нейтрально, не сбивая их ракетами, какими-то штатными вещами, ну, сбрасывали на них топливо, да, один раз. Не помогло, очевидно же. А вот люди умерли на пляже, которые просто отдыхали. Так что вот я не согласен с этим хулителем России по поводу того, что Россия-то... В чем Россия-то виновата? Она не сбивает беспилотники, но ударила-то по пляжу не Россия все-таки, а нацисты. Настоящие нацисты ударили. А нацисты это кто? Ну, американское вот это руководство, в частности военное. И, соответственно, это все Deep State и так далее, которые все это позволяют. Ладно, я буду доготавливать свою свининку, кушать и бежать домой. Очень теплый, хороший день. Там студенты тоже. Там тоже соседи. В общем, сейчас я даже себя покажу. Вот так проходят самые лучшие или одни из самых лучших дней лета 2024 на Обском море. Классный костер, слушайте. Много уже записал, конечно. Поэтому, да нет, там много чего можно говорить. Но вот с этим товарищем начали тоже спорить. И вот очень странно, что я говорю, что там такая очень интересная идеологический выверт, что вот критикуют Россию и все. А почему-то не берет в расчет совсем то, что все это управляется, многие вещи против России с Запада. Пропаганда вся антироссийская, вся вот эти вот либеральные, вот эти вот пятая колонна, которая Западом организовывалась. Там, разграбление России, которое было в 90-е. Я про урановую сделку вспомнил. Ну, там опять, конечно, товарищ сказал о том, что так это мы типа им продали, это все так почти бесплатно, оружейный уран там. Ну, конечно, мы во всем виноваты. Ну, это как бы сделка-то это все-таки была организована американцами, в конце концов-то, все предложения и так далее. То есть это же там как-то все продавливалось через кабинеты. Поэтому, ну, конечно, мы во всем виноваты. Ладно, все, давайте. Всем мира, добра, здоровья, безопасной какой-то жизни. Ну и, как сказать, критического мышления, осознанности какой-то в своих рассуждениях и в жизни.